Oare celor între Sfinți, Părinților noștri,
Dar ești iertare greșelor noastre, a
Благослови душа моя Господа,
На всяком месте возвеличи Твоего, благослови душе моя Господа. Господи, услыши молитву мою, души моления мои во истине Твоей, услыши меня в правде Твоей, и не видя суд с рабом Твоим, яко не оправдится пред Тобой всяк живый, яко наврат душу мою. Смирили землю живот Твой, посадил мне системники, посадил мне есть системники, конверные века, и умел мне дух мой, во мне смирись и сердце мое, помянул дни, древние, поучись во все деле Твоих творений, труху Твоих поучаться. Воздерки до руки мои, душа моя, как земля безводная Тебе, скоро услышу меня, Господи, ищи сердце мой, не отврати лица Твоего от меня, и уподобись не сидящим в ром. Слышу, но с утра не за утро не успею на Тебя уповать. Скажи мне, Господи, путь Твой же пойду, и как Тебе взять душу мою. Измени отврат мой, Господи, к Тебе приведу. Научи меня творить и волю Твою, как Ты си, Бог мой. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Имени Твоего ради, Господи, жилище меня правдою Твоей. Изведешь и печали душу мою, и милостью Твоей, потребишь враги моя, и поубившись остужающие души мои, яко аз раб Твой есть. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не видя суд с рабом Твоим. Услыши меня, Господи, в правде Твоей, и не видя суд с рабом Твоим. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу имени и Писну и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
viața la Tău, Hristos, Dumnezeu să o
a venit Iisus și a stat în locul lor și le-a zis, pace vouă. Și zicând aceștia, le-a arătat mâinile și coasta sa, deci s-au bucurat ucenicii râzând pe Domnul. Și Iisus le-a zis iarăși, pace vouă. Precum a trimis mine Tatăl, vă trimit și eu pe voi. Și zicând acestea, a suflat asupra.